Now we want to start some part of geometry. Geometry is a kind of a game. And when we can start a proof with some special rules. We have seen some proof before, but now we come to the main part, which is called equal triangles. So imagine you have some triangle, I don't know, in one room, and just imagine it in a different room. Some other triangle in a different, let's make it more non-symmetric. Now it's again, it's quite. And some other A, B, C. And you want to check that they are the same. So imagine you use. When you speak by phone, you have this triangle, your friend has this triangle, and you want to check that they are the same triangle. And imagine that we measured this line, A, segment AC, and it turns, I don't know, in our picture it's not probably not good enough. Let's try AC. Oh, not that different. AC. And we look at this angle. So this is the same. And this angle is the same. I have nothing to measure angles. If you have, you can try using this device. So this is 40 degrees, and this is also 40 degrees. So this angle is equal to this, and this segment is equal to this. So now the question, can we be sure that the triangles are the same? So у нас есть два треугольника, мы решили проверить, что они одинаковые. Вот мы не поленились, измерили отрезок AC, и здесь измерили отрезок AC, оказалось одинаково. Измерили угол А, и здесь измерили угол А, тоже оказался одинаковым. Вопрос, можем ли мы быть уверены, что треугольники одинаковые или нет? Мне кажется, нет. Нет, почему? Можно нарисовать пример, когда они не одинаковые, а углы, когда вот это все так, а вот треугольники разные. Выделяется отдельный треугольник. Тут будет разный угол, вот здесь. Сейчас. Где у вас то, что одинаковое? Вот это и вот это. Ну, пусть не могу не. Сейчас, значит, давайте аккуратно ответим, что одинаковое. Where are the equal elements? So, this? Да. Is equal to this. And which angle is the same? This is a different situation. We have here the segment and one of the angles here, yeah. Near the segment. And you draw the angle not near the segment, but the opposite. У вас здесь этот угол противоположный отрезку. А тут у нас был один из соседних. Давайте мы что-то нарисуем. Если вам почему-то не нравится эта картинка, давайте нарисуем отдельно, но чтобы угол был тот же самый угол. Чтобы был бы отрезок, и один угол около него. Да. Хорошо. Тогда пусть угол. И вот такой один. Ой, ну, это вот такой угол. Это вот отрезок, который нам увидим. И угол. И угол. Вот. Пусть он вот такой один. А может быть еще. И вот. Вот. Нарисуем такой же отрезок. Угол будет такой же, да? This is equal to this. А этот отрезок где? Вот. Вот такой. Вот это.
же самое, что и это. Да. Этот угол то же самое, что и это. Но треугольники, как видно, просто на картинке совершенно разные. So, the moral of this example is that if we know one line, one set length of one side and one angle, this is not enough to be sure that the triangles are the same. So, here we can just, on the same picture, we can move B. So, if we just take this, or take this, or this, or this, or this. So all this triangle have the same line, the same angle, the same side, the same angle, but they are different. Одного угла, стороны угла рядом с ним недостаточно. So the question is, what else should we measure to be sure that the triangle are the same? Что нам еще нужно измерить? Какие у вас есть варианты? Да, ну скажите вы. Вот мы измерили сторону и угол. Что еще? Еще одна сторона. Какую сторону вы хотите здесь предлагаете? Которая прилежит к данному углу. Вот на этой картинке. Это какая сторона? На этой картинке. Давайте сотрем все эти синенькие. Установим наш треугольник. У нас есть вторая сторона. Если мы еще измерим сторону обоих, и здесь измерим сторону угла. Вот мы измерили эти две стороны и угол между ними. So we have two sides equal. These are equal and these are equal. And the angles are equal. Then you clearly we can be sure that the triangles are the same. Yeah. Yeah. So чего? А, другой вариант. Вместо того, чтобы измерять вторую сторону, можно было бы измерить вторую. Yeah, значит, this is two different things, but both are important. Еще есть разные вещи. Можно измерить сторону, а вот как здесь, вторую сторону. И угол между ними. Если в двух треугольниках мы проверили, что одинаковые сторона, вторая сторона и угол, то треугольники равны. Значит, это один вариант. А другой вариант это, как вы сказали, что давайте еще раз. Измерить сторону. Два угла, значит, вот эту сторону, и два угла, которые вот здесь. So if in two triangles we have this, they have the same side and the same angles near the side, the triangles are the same. По-русски это называется две стороны и угол признак равенства треугольника. По двум сторонам и углу между ними. А это называется, как называется сейчас, сторона и два прилежащих угла. И ну, как это можно объяснить? Представьте себе, что у нас есть два треугольника, вот один, и в котором все это так и есть. Значит, угол равен этому, этот равен этому, и здесь есть угол. Представьте себе, что мы будем накладывать этот треугольник вот на этот. Так, чтобы эта сторона пошла по этой стороне, а эта сторона пошла по этой стороне. Если поскольку углы равны, то они как раз наложатся. Поскольку стороны равны, то от этой точки мы отложим одно и то же расстояние вот и сюда, и сюда. Поэтому они совпадут. Ну, вот такое вот объяснение. Это называется признак равенства треугольника. Ну и здесь такое же объяснение. Если мы отложим вот эту сторону, наложим, у нас есть другой треугольник, мы наложим эту сторону сюда,
когда раз этот угол равен, то они пойдут. Эта сторона наложится на эту. А эта сторона наложится на эту. Ну, поэтому они вынуждены будут пересечься в том же самом месте. Вот такое неформальное объяснение. Окей. So, this are called triangle equality rule. Признаки равенства треугольника.